Всем привет, с вами я, Денчик, и сегодня мы проходим босса Мастера Ветра. На первом ходу сразу выносим лейтенанта из биты. Атомку можно и сюда поставить еще. И просто выносим его. Так. Все призрачники очень легко стоят под выносом. Многие тут выносы очень много знают. Мастер Ветра все просто пропускает ход, и это меня очень радует. Так. Сразу сейчас буду выносить Мастера Ветра. Так, ставлю вот сюда балку. Ну, чтобы потом присожника вынести. Потом балку сюда. Нет, сначала балку я не ставлю. Так, вот теперь балку ставлю. Так, как там вот. Так, что ли, не знаю. Давайте самую маленькую. И просто выносим с УЗИшки. Отлично. Вынесли. Можно еще вот тут. Как-то так. Все, дверь-то сейчас не должно быть вроде. Так, выносим сейчас присожника верхнего. Так, ветер сейчас есть или нет? Нет, ветра, ребят, сейчас нет. Так. Можно сразу двоих вынести. Верхнего пока можно не трогать. Так, еще одну минку. Последнюю, нет, не последнюю. Ладно, перчатку ставить. Ну, можно и давай. УЗИшка. Отлично, минус 2 дали. Отлично, все. И этого призрачника просто выносим за балука. Он у нас по нам не попадает вообще. Просто его выносим, даже не за боевика, можно с УЗИ. Тоже не столь важно. Так, опускаемся пониже. Просто выносим. Все. Мы прошли этого босса. Дали за него шапку Мастера Ветра, авиацию, слиток и поло. Всем удачи, всем